Здравствуйте, в эфире информационный выпуск Амшик Шара. Сегодня в программе обсудили действия закона об НДС, репортаж с расширенного заседания парламентского комитета. Проводили в последний путь, общественность Абхазии простилась с Рушни Джеппо. Маленькие герои маленьким зрителям. Рождественская сказка в русском театре драмы. Действия закона на добавленную стоимость обсуждались сегодня на расширенном заседании парламентского комитета по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам с участием членов правительства. Как отмечали депутаты, продовольственные товары не должны облагаться НДС до утверждения списка товаров, не подлежащих налогообложению на добавленную стоимость. Подробности обсуждения в репортаже Ренаты Шакая. С 1 января 2016 года в стране вступил в силу закон о налоге на добавленную стоимость. До утверждения списка товаров, не подлежащих налогообложению на добавленную стоимость, вся группа продовольственных товаров не облагается НДС. Об этом заявил председатель парламентского комитета по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам Георгий Агарба на расширенном заседании комитета с участием членов правительства. Новый закон. Все мы знаем, что там новшество введен ввозной НДС, так называемый, который таможня изымает на таможенной территории при ввозе товаров. В связи с этим у предпринимателей, у нашего населения возникает много вопросов, как идет исполнение принятого закона о налоге на добавленную стоимость и его реализация с 1 января 2016 года, вступившего в силу. Говорят, что на продовольственную группу товаров тоже идет взимание НДС, хотя у нас есть постановление до утверждения списка не подлежащих налогообложению. Парламента пока еще не принято, поэтому наше постановление принято и гласит о том, что вся продовольственная группа до принятия этого списка, до утверждения этого списка не подлежит налогообложению. Вице-премьер правительства Дмитрий Сериков подчеркнул, что прежний закон вызывал определенное недопонимание и вопросы. В новом варианте, по его мнению, отражены нормы, которые позволят экономике выйти из тени. В нем заложен механизм, который не позволит пострадать населению. Закон об НДС, он один. Нету НДС при ввозе, а НДС внутри. Это единый налог на товары, которые полностью попадают под налогообложение, на них будет 9-10% рост. По мнению депутата Алмаса Джапо, ситуация вокруг вступившего в силу закона раздута. Утверждение о том, что налога на добавленную стоимость раньше не было, не имеет под собой никаких оснований. Налог на добавленную стоимость существовал всегда, просто были приняты временные послабления на границе с Российской Федерацией в связи со сложностями в тяжелые послевоенные годы. Другой вопрос, как работает закон и насколько его реализация может повлиять на уровень жизни людей. При этом он подчеркнул, что более чем на 10% цена ни на какие товары подняться не может. Более чем на 10% цена ни на какие товары подняться не может, это раз. По логике. Все, что сверху возникает либо от раздутого, значит, люди, которые непосредственно реализуют товар, это в том числе и наши с вами родственники, братья, я не знаю, там, знакомые. Мы знаем, и в реалии все знают, как это происходит. НДС 10% добавился, он не увеличивает на сумму НДС, он даже не пытается уместиться в эту же сумму, он пытается сверх этого НДС еще нарастить. Существует и другая проблема, где люди с них не берут товары, но потребители, приходя на рынок или на торговую точку, беря товар, вот сейчас вы замечаете, только со вчерашнего утра, я утром выходил, был $1.72, где в обед смотрю уже 76 рублей. То есть во многих случаях я знаю производителей, которые из Европы завозят от каждой поставки до следующей поставки, у них чуть ли не на 100% повышается закупочная цена. Соответственно, это здесь отражается. Значит, когда цена с начала года на отдельные группы товаров выросла на 300, на 400% выросла, значит, но в этом случае мы имеем понимание, что это рынок, и как бы тихо соглашаемся, что нам с этим делать. То есть повысилось от 1 рубля до 10, и никто ничего не говорит, потому что все понимают, что рынок. Но как только повысилось на 1 рубль в пользу государства, все, мы пропали, мы сгорели. На самом деле, если мы начнем разбираться с каждым отдельным случаем, каждым отдельным, окажется, что там цена не могла увеличиться больше, чем на 10%. И это либо недобросовестные продавцы это делают, спекулируют ситуацию, хотят получать себе прибыль и тому подобное. Никаких существенных нагрузок на них не произошло. В свою очередь депутат парламента Беслан Цинария отметил, что уже принятый закон нуждается в доработке. Те товары,
и услуги, которые производились здесь, в Абхазии, они с момента оказания этих услуг или с момента производства продукции облагались полностью, с полной стоимостью облагались, а те товары, которые приходили в Абхазию в качестве импорта, они по сравнению с нашими товарами имели в определенной степени льготу, они не облагались НДСом, а облагалась НДСом только наценка. И в этом смысле, я думаю, для государства и в теории, и с точки зрения протекционизма, я думаю, это правильное решение. Мы сегодня поставили по большому счету в равные условия и импортные товары приходящие, и те товары, которые производятся здесь в Абхазии. Перечень утвержден кабинетом министров, и он направлен сюда к нам в парламент. Но сейчас за весь парламент мне сказать, что мы его примем к такому-то времени, наверное, будет с моей стороны неверно. Возможно, что мы с учетом ситуации, самый такой период времени, когда и сложно, и с экономикой не так просто, это первые месяцы года. Может быть, будем рассматривать вопрос о том, что мы вообще это примем, скажем, к 1 мая, а за этот период освободим всю продовольственную группу, с учетом ситуации. Возможно, такое будет решение. На заседании также был поднят вопрос о таможенной пошлине на ввоз российских товаров, которая не должна взиматься в соответствии с соглашением с Российской Федерацией о беспошлинном режиме торговли. Председатель Государственного таможенного комитета Абхазии Даур Кубахи пояснил, что для освобождения от таможенных пошлин товаров, произведенных в России, необходимо представить сертификат СТ-1 Торгово-промышленной палаты России. В соответствии с соглашением о режиме торговли только при наличии такого сертификата товар не облагается пошлиной при ввозе. Это касается и товаров, произведенных в Абхазии. ТПП нашей страны выдает аналогичный сертификат. Рената Шака, Эльдар Дамиров, Саида Гухава, Абхазское телевидение. Премьер-министр Абхазии Артур Микваби подписал распоряжение в целях реализации статьи 4 договора между Республикой Абхазия и Российской Федерацией о союзничестве и стратегическом партнерстве от 24 ноября 2014 года, предусматривающий проведение скоординированной внешней политики Абхазии и России. Согласно распоряжению, Министерству экономики поручено представить до 20 января предложение по выработке временных ограничительных мер по импорту отдельных видов турецких товаров. Также будет закрыт доступ для турецких компаний к работам в рамках инвестиционной программы содействия социально-экономического развития Абхазии на 2015-2017 годы. С просьбой прокомментировать действия закона о налоге на добавленную стоимость и рассказать о том, как будет выполняться распоряжение премьер-министра Артура Микваби, мы обратились к министру экономики Адгуру Арзанба. У нас есть с Российской Федерацией договор подписанный. И в рамках этого договора, в рамках 4 статьи этого договора мы обязаны проводить скоординированную внешнеполитическую позицию, занимать. Над этим распоряжением мы работали до этого. Конечно, те ограничения, о которых здесь идет речь, будут касаться только импорта товаров, и то не всех импортируемых товаров. Мы максимально будем исходить из того, что снизить издержки. Безусловно, любые ограничения и санкции – это издержки, это отрицательный экономический эффект носят. Как я уже говорил, это необходимые меры, которые продиктованы нашими взаимоотношениями политическими с Российской Федерацией. Еще один вопрос, который волнует наших граждан. С 1 января этого года вступил в силу закон о налоге на добавленную стоимость. Однако список не подлежащих налогообложению товаров еще не утвержден. Как работает этот закон? Он повлиял на повышение цен на рынке? Не утвержден список продовольственных товаров, которые освобождаются от налога на добавленную стоимость. Поэтому парламентом принято решение все продовольственные товары, все продукты питания, которые ввозятся в Абхазию, освободить от налога на добавленную стоимость до утверждения соответствующего перечня. Перечень будет утвержден, и он будет обнародован, и все будет понятно, какие товары облагаются, какие не облагаются. До этого момента все товары продовольственной группы, они освобождены. Полностью интервью с министром экономики Адгуром Арзанба смотрите сразу после новостей.
Сегодня в последний путь провожали народного артиста Абхазии, драматурга, писателя, поэта Рушни Джапуа, скончавшегося на 82-м году жизни после продолжительной болезни. Гражданская панихида прошла в Абхазском драматическом театре имени Самсона Чанба. Там же состоялся траурный митинг. Проститься с мастером пришли глава государства Рауль Хаджимба, члены правительства, общественность, поклонники таланта Рушни Джапуа. Большую часть своей жизни Рушни Джапуа провел в Абхазском драматическом театре, на сцене которого с 1961 года он сыграл более 50 ролей. Много лет возглавлял литературный отдел родного театра. Всенародную любовь ему принесли художественные фильмы «В ночь на новолуние» и «Белый башлык». Рушни Джапуа известен также как драматург и писатель. Он автор 12 книг. Его пьесы не раз ставились на сцене Абхазского государственного театра имени Самсона Чанба. Сегодня именно здесь состоялась траурная панихида. Проститься с народным артистом пришли президент страны Рауль Хаджимба, члены правительства, общественность и поклонники его таланта. Рушни Джапуа был образованным и интеллигентным человеком, но в первую очередь он был хорошим другом и советчиком, умел убеждать, делятся воспоминаниями коллеги актера. Я с 90-го года нахожусь в Абхазском драматическом театре. С тех пор на сцену я успел с Рушни Кокоевичем выходить. Для меня это было что-то, условно, я равнялся на них, я старался прислушиваться. Тем более он не только актер театра, он еще и литератор, который в совершенстве владел абхазским языком, что-то подсказывал всегда, кстати. И я старался прислушиваться. На самом деле очень тяжело говорить, мы не просто работали, мы дружили. Хоть у нас разница в возрасте была не маленькая, он всегда как с ровесниками с нами общался. Неповторимый узнаваемый стиль. Его роли в театре и кино стали классикой. В каждую из них он вкладывал душу. Именно поэтому Рушни Джапуа был так близок к зрителю. Театр стал частью его жизни, а он частью истории театра. Вы знаете, действительно, он был человек многогранного дарования, многогранного творческого дарования в полном смысле этого слова. На его слова, на его стихи созданы песни. Он был прекрасный драматург, и он писал пьесы в очень трудные времена, когда фактически его пьесы пропускали через цензуру грузинскую, потому что он затрагивал очень острые темы, касавшиеся судьбы нашего народа. И актер был замечательный. Чувствовалось в его игре, в его сценической жизни, что он пропускал через себя образы. Это были выстраданные по-настоящему Рушни Джапуа, замечательным актером, образы. В какой бы роли он ни играл. Актер, драматург, писатель. Он прожил счастливую творческую жизнь. Сегодня его нет с нами, но его творчество станет большим наследием для нового поколения артистов. Похоронили Рушни Джапуа в его родном селе Члоу. Сима Аргун, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Ровно год назад в Галском районе в ходе операции по обезвреживанию бандгруппы погибли подполковник СГБ Абхазии Эдуард Нерсесян и прапорщик погрануправления ФСБ России в Абхазии Андрей Удальцов. В годовщину гибели офицеров в Галском отделении погрануправления ФСБ России в Абхазии в селе Папанурхо установили мемориальную плиту российскому пограничнику Андрею Удальцову. Репортаж на Алым Мукба. Всегда все так приукрашивал. У него был талант вот, разогнать тучи и чтобы засияло солнышко. Таким добрым и незаменимым остался Эдуард Нерсесян в памяти друзей и сослуживцев. Он не умел беречь себя. С тех пор, как он был призван в армию в возрасте 17 лет, Эдуард посвятил себя служению Родине. Впоследствии он стал одним из лучших в отряде специального назначения при СГБ. Нерсесяну поручали наиболее сложные задачи. На него ориентировались не только молодые сотрудники, но и ветераны. Почему Абхазия понесла такую потерю? Он мог бы воспитать еще очень многих патриотично настроенных, профессионально подкованных, воспитанных
бойцов наших подразделений. Вот в этом плане, конечно, Абхазия потеряла очень опытного сотрудника. Борьба с террором – основное направление работы СГБ. Во время одной из совместных с ФСБ России операций по обезвреживанию бандгруппы, занимавшейся похищением людей в Галском районе, погибли подполковник СГБ Абхазии Эдуард Нерсисян и сотрудник погрануправления ФСБ России Андрей Удальцов. Бандиты оказали вооруженное сопротивление. Операция завершилась их уничтожением, но ценой таких тяжелых потерь. Многие из нас знал его, могу сказать о нем как о исключительно замечательном человеке, настоящем командире, настоящем боевом товарище. В годовщину смерти мемориальную плиту Андрею Удальцову установили во дворе Галского отделения погрануправления ФСБ России в Абхазии. По словам коллег, такие люди, как Эдуард Нерсисян и Андрей Удальцов, пример для начинающих спецназовцев. Настоящим профессионалом своего дела, специалистом с большой буквы, очень терпеливым и отзывчивым, всегда мог выслушать каждого, кто обратился к нему за поддержкой. Что-то посоветовать, выручить, никому не отказывал в просьбах. Андрей Удальцов прожил короткую, но яркую жизнь. В этом году ему исполнилось бы 33 года. В пограничном управлении ФСБ России в Абхазии он успел прослужить 2 года. У Андрея Удальцова была семья, 2 его детей теперь растут без отца. Эдуард Нерсисян ушел из жизни в 37 лет, не успев обзавестись семьей. За заслуги перед Отечеством он посмертно награжден орденом Леона. Нала Мукбаля Аскурсай, Анатолий Малания, Абхазское телевидение. Рождественское представление для маленьких зрителей прошло сегодня в Сухумском русском театре драмы. Мероприятие организовала Священная митрополия Абхазии. Вечное противостояние добра и зла и вера в то, что чудеса случаются. Вот вкратце тема спектакля. 2 детей Мактина и Даур, пробравшись на чердак, говорили об Иисусе и Священном Писании. Но здесь, как и в каждом сюжете, появляются отрицательные персонажи. Произойдет ли чудо? Сможет ли добро оказаться сильнее? Весь зал замирает в ожидании. Да, и эти уже о церкви говорят. В зале много взрослых, они, как и дети, сопереживали маленьким героям сказки. Спасибо всем, что такое представление дали увидеть детям. Очень рады. Я пришла с 2 детьми, и они тоже очень хотели прийти сюда на рождественское представление. Я их привела. Зрители также увидели традиционных для рождественского сюжета героев. Это волхвы, ангелы, пастухи. Одним словом, постановка не оставила никого равнодушными. 2 волшебника, они творили зло, а зло это нехорошо. Люди всегда должны делать добро всем, слушаться старших, не ругаться. Если не отвечать, кто-то говорит тебе зло, ты должен его переправить и сказать ему по-доброму. По словам режиссера спектакля Джамбула Жардани, в этом году представлению было уделено большое внимание, ведь на сей раз главную роль в ней играют дети. Это было ближе к спектаклю, нежели к повествованию. Вот как-то вот в этом, наверное, было отличие, чем в предыдущие годы. И еще в этом году у нас главными героями являлись дети, и они вели линию сюжета. Это тоже не похоже на предыдущую постановку. Если у нас дети участвовали, то они были где-то на второстепенных ролях. На этот раз они у нас были главных, и в этом оригинальность. После спектакля детей ждали подарки, а помимо этого они вместе с героями сказки танцевали и отгадывали загадки. Все это, безусловно, подарило им незабываемые впечатления о самом волшебном празднике в году. По полям, синий трактор едет к нам. Сария Смыр, Стамур Гожба, Абхазское телевидение. Определены 12 команд участников чемпионата мира по футболу, проводимого КАНИФА, Конфедерации независимых футбольных ассоциаций. Среди национальных команд, не входящих в ФИФА, чемпионат пройдет с 28 мая по 6 июня в Абхазии. Жеребьевка команд для участия в чемпионате мира прошла в итальянском городе Бергамо. Абхазскую делегацию возглавлял Руслан Аджинжел, президент Федерации футбола. Напомню, что 4 ноября 2015 года Организационным комитетом Федерации футбола Абхазии было принято решение о проведении чемпионата мира по футболу
футболу среди национальных команд, не входящих в ФИФА, проводимого КАНИФА с 28 мая по 6 июня 2016 года. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению гидрометеослужбы, завтра в Абхазии ожидается переменная облачность, преимущественно без осадков. Температура воздуха ночью 5-7, днем 11-13 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго.